разумеется, что не по городу. Тут у нас так уже зазеленело все. Травка поднялась уже высоко. Абрикоса вот уже даже отцветается. Абрикосы хорошо в этом году цвели. Вот даже расцвел первый тюльпанчик уже. Пахнет очень по-весеннему. Сейчас еще покажу. Тут один расцвел, даже два. Вот такие вот порасцветали. Красивое все, весна пришла. Маленькие розовые почки. Это уже персик готовится цвести. В этом году прям вообще как-то, думаю, хорошо все будет цвести. Вот. Был бах, куда-то, скорее всего, прилет был. Это слышно взрывы, где-то прилеты были. Того и сирена кричит. Сегодня сирены целый день не смолкают. Собственно говоря, уже вторые сутки они фактически не смолкают. Ветрено, довольно-таки сегодня ветрено. Звук, конечно, наверное, будет не очень четкий. Вот так вот расцвели, цветут нарциссы. На полную уже цветут красивые первые весенние цветы. Вот так цветет краснокнижный мускарик. Тоже один из самых первых весенних цветков, такой наподобие как пролисок. А вот так цветут первые лесные тюльпаны. Настоящие дикие лесные тюльпаны. Красивый цветок. А запах, конечно, специфический, напоминающий какое-то мыло. Особо сказать, что приятный, не скажешь. Более простоват. Но сам цветок красивый. Один из самых первых. Начинает радовать. Прям украшение всего газона. Да, абрикосы, конечно, знатно в цвету в этом году. К сожалению, не могу снимать длинные видео, то интернет только мобильный, другого нет. Поэтому я их не смогу прогрузить. Ну, до скорой встречи.